это учтите. Печальный герой под минус. Ну, все поняли, меня ногами. Господи, да я тебя обниму. Ногами прям. Слушай, Влад, я не знаю, как это у тебя получается на ходу, но это просто потрясающе. Влад, гений, я поняла, гений. Телеканал ТСВ не должен тебя потерять. Потерять. Забей, забудь. Слушай, рассказывай дальше, так дико смешно. Ну, потом я взял сисястую барабанщицу. Я вас слушаю. Реклама постельного устройства, мой папа. Я забыл совсем. Я вчера с одной бабой лицо, я сказал, что словил стоять. Вот, она порадовалась, представляешь? Я очень за вас рада, но если мы не проведем презентацию в ближайшие дни, не будет денег. А если не будет денег, не будет ток-шоу, у которого и так рейтинги не очень. Безысходность. Именно она. В субботу презентация, а до нее нам надо снять этот эпизод в декорациях. У нас даже сюжета нет. Минутное дело. Записывай. Мысли, серьезно? Конечно, это Максим, это серьезно, иначе нам не дадут денег. А мне нравится. Так, ребята, давайте быстренько начинать смену на другом проекте. Давайте читаем. Начали. Герман, мы никогда не сможем понять друг друга. Мы говорим на разных языках. Вы не просто на разных языках говорите, вы же люди разного пола. Ариночка, очень хорошо, только ударение на разного. Прям высмейте из этого слова. Оно должно быть яркое, как оргазм. Прям так. Именно, я хочу, чтобы ты словесно кончила на них обоих. Боже, Игорь, вы что там снимаете? Продолжаем. Вы не просто на разных языках говорите, вы еще люди разного пола. Отлично. Так. Изольда права. Мы должны расстаться, Виолетта. Мужчина никогда не сможет родить, а женщина писать стоя. Одну минутку, Герман. Свет, стоп, подожди, Светик. Дай мне драму, это кульминация. Понимаешь, это что-то, что ты сейчас всем предъявишь, и что они все обалдеют. Я хочу, чтобы ты из метафорических штанов достала метафорический огромный член, там, знаешь? Игорь, вы меня пугаете. Он наверняка уже долго. Одну минутку, Герман. Отлично, вот давай теперь бомби. У меня всегда с собой новейшее устройство сыкуха. Только это не вопрос утверждения. Я понимаю, что у нее утверждение. У меня вопрос сыкуха. Название придумал Влад. И, поверь, я выбирала самое безобидное. В общем, давайте не будем отвлекаться. Давай. С ним я могу написать на снегу свое имя. Написать или написать. Ой, Светик, знаешь, как ближе? Вот как тебе лучше ложиться, вот как текст лучше ложится на мысли, так и говори. Потому что за буквами здесь легко нельзя идти. Свет, и много не забудь сказать. Сыкуха! Стой гордо, потаскуха! А Влад тоже слово. Прорицание за 300. И вам достается орден шелкового умника. Простите, а меня смущает, что он предлагает потенциальных покупателей называть потаскухой. Что-то мне подсказывает,
что вы снимаете? Это как-то связано со вторым сезоном «Кровавых»? Просто мне все друзья смотрят. Нет, мы его еще не начали снимать, это мы так вайны снимаем. Ага, я придумал. 7 типов людей в спортзале. Сейчас она была нарцисс, потом будет бешеный бегать, а потом, ну, типа, просто разминаться. Понял. Смешно. Светлана, я ваш большой поклонник. Я могу вас пригласить на ужин? Опа! А вы богатый? Ну, зарплата 70. Плюс индивидуальные тренировки. Я же красивый. Я же не животное кидаться на внешность. Я смотрю. Кошелек. Молчать. Пошли снимать. Ты можешь объяснить попроще? Плывет кораблик. Вода тихая, тихая. Никаких волн, никаких опасностей не видно. И утонул. Почему? Сомалийские пираты. Нет. Титаник. Night in my dreams. Это было Тогда что? Подводные камни. Именно на подводные камни, судя по рейтингам, и напоролось наше ток-шоу. Люди его не смотрят. Из-за провальной передачи начинает тонуть весь канал. Это ток-шоу тянет нас на дно. Гидродинамическая воронка. Вы пугаете меня. У меня вопрос. Давайте. Откуда у тебя в кармане бумажный корабль? Это то, что вас реально сейчас волнует. Я его сделала на случай, если придется объяснять попроще. Ради вас я вообще научилась делать много тупой фигни из бумаги. Молодец, тогда следующий вопрос. Почему не смотрят ток-шоу? А я откуда знаю? Я к вам ради этого и пришла. Что делать? Наверное, наше ток-шоу чем-то хуже тех, что идет на других каналах. Надо найти отличия и устранить их. Темы мерзкие. Мерзкие. Дерутся. Дерутся. Духи звезд приходят. Приходят. Тогда в чем же дело? Может быть, Арина слишком деликатно... Арина! Точно! Вот проблема-то! Сказать ей, чтобы она была пожестче? Нет, ты что? Нет. Баба, вот наша ошибка. Я-то мерил все по себе. Я-то вот как думал? Как? Мне очень... Я думал так. Всем нравятся сиськи, мне нравятся сиськи. Тебе нравятся. Мне не нравится сиськи. Значит, и зрителям тоже понравятся сиськи. Но нет. Посмотри на другие ток-шоу. Там же ведет мужик. Ну, как мужик? Здравствуйте. В эфире шоу «Задний привод» и я его постоянный ведущий Олег Голубецкий. Мы проверяем шанс. Так решил Влад Олег. Он считает, что шоу должен вести мужик, но не совсем мужик. Все как у всех должно быть. Как у всех. Вести должен махровый полупокер. Точная цитата. Я понимаю, да. Ну, блин, я не хочу быть Олегом Голубцовым. Если не нравится, есть варианты. Валера накидал. Валера. Да. Олег Садомит. Валер, ну не... Ну, есть такой вариант классический. Олег Иванович Петровский. Блин, ну есть нормальные. Я старался помягче, правда? Ну, вот еще осталось доброе такое. Олег в попик. Вы серьезно, это доброе? А что скажет моя девушка? Я знаю, что ты скажешь. Папа, ты отобрал у меня работу, потому что твою девушку уволили из-за тебя. Тоже верно. Ну, ребята, Маша, ну я не хочу быть Олегом в попиком. Слушай, друже, скажи спасибо, что я Валеру попросила подумать, потому что вот тут у меня есть бумажка от Влада. И если тебе не подойдут именно с Валериной, в ход пойдут эти. А что там? Олег Дырявый, Олег Гамаль, Олег Педераст, Андрей Гомогей,
хотят еще и еда. Я же так сразу сказала. Слушаться надо мамку. Приготовились к репетиции. Это